ремонт делался быстрее, чем мы зарабатывали деньги. Большое спасибо Кириллу и его компании за оперативную сдачу нашего объекта. Мне нравится. Самое главное. Хочу сказать спасибо вам. Вы супер, мы очень довольны. Безусловно, рекомендовал, причем даже, можно сказать, в настойчивой форме, потому что так легко. Я всем рекомендую, всем советую. Вы оправдали мои ожидания, рекомендую всем обращаться в эту организацию. Спасибо большое.